и звучит песня, которая написана на стихи Анатолия Ветрова. Я в Москве обнимаю Наталью, пусть закружит нас вальса полет. Улетим не в Париж, не в Италию, за Горянку, где Клязьма течет. Улыбайся, красивая, нежная, здравствуй, Клязьма, и вечер вдали, где Пушкин твой ты неизбежный, радость горя мое Натали. Счастье хрупкое, юность как талия, от меня ускользая кружись. Сон твой грезы, Париж да Италия, мой рассветный соловушки свист. Буду долго бежать я по берегу, словно катер за быстрой волной. В небе ветер за чайкою белую, неуловимую тобой. Дикой шалостью, страстью гонимая, вдруг исчезнешь, как в юбочке, без. Улетишь ты в Париж, там любимая ждет тебя мой соперник Дантес. Он красавец, к нему ослепленная жаркой гибельной лаской огня. Мотыльком унесешься, влюбленная, не в меня, не в меня, не в меня. И сгоришь там, порхая в Италии, подмосковный березовый лист. Вспыхни в памяти тоненькой тали и кружись со мной в вальсе, кружись. Улыбайся, красивая, нежная, здравствуй, Клязьма, и берег вдали, где я, Пушкин твой, ты неизбежная, радость горя мое Натали. Замечательные стихи, замечательные песни.